Всем огромный привет! С огромным желанием хочу поделиться великими делами, которые Бог совершает в моей жизни. И я уверена, что мой успех запрятан в ваших молитвах. Десять месяцев назад, перед тем, как сесть в самолет, на паспортном контроле мне сказали, что я не могу лететь до тех пор, пока не куплю билет назад в Уганду. Украинцам не разрешено лететь в Таиланд с односторонним билетом. Должен быть гарант вылета. В тот момент не передать сколько злости было у меня на всех и все, потому что куда-куда, но в Уганду мне точно возвращаться не хотелось. Спустя 10 месяцев в школе по изучению Божьего Слова индуктивный метод, если бы вам пришлось спросить, Саша, куда тебе хочется больше всего? Уганда! С уверенностью и без колебаний, ответила бы вам я. Более того, я считала дни, когда же смогу отдохнуть в моей глубоко любимой Уганде. Вот так мелок мой разум, и так глубоки и непостижимы его планы и дела. Приезд назад в Уганду был в какой-то степени шокирующим и радостным переживанием. Я была очень счастлива встретить моих друзей, с которыми я служила все это время. И пик моей радости я посвятила Бебикам. Видеть свое имя снова на расписании было здорово, снова те самые дежурства те самые обязанности, переживания, грусть и радость, только в этот раз с обновленным настроением и отношением в сердце. Учусь наслаждаться каждым мгновением моего пребывания тут. Видела также и Джулиаса, малыша, которого я сильно любила и подумывала об усыновлении. У него теперь есть мама, Стефани из Германии. Вот и подошли к концу мои дни в Уганде. Даже когда работала, все равно как отдых считаю, так как так всегда с той работой, которую мы любим. Я очень благодарна папе за каждый ценный день, который я провела тут. Уганда, в общем, это сплошной отрезвитель для меня, который открыл мне истинное значение о таких понятиях, как миссионер и миссионерство. Все в конечном итоге ведет к тому, что человек грешен, и никакое служение не в силе прикрыть эту ноготу или украсить ее. А Бог совершенен, стабилен, постоянен и неизменен и свят. И если меня и тянет к совершенству, в конечном итоге я его найду только и только в Боге. Служение этим малышам – это не что иное, как огромное утешение, когда мое сердце в тревоге. Желаю я, чтобы этим утешением я могла делиться и с другими. Сейчас папа имеет для меня другие горизонты, другие люди, другое дело – Многому чему предстоит учиться, впитывать как губка, расти. Я очень довольна тем, что дальнейшее служение будет тесно связано с Писанием и его обучением, а также возможность принести его в буддистскую культуру и религию. И я принимаю это как привилегию. Я рада, что смогу продолжать служить и жить жизнью служителя. И для полного счастья мне только необходимы ваши молитвы. Огромное вам спасибо за любую помощь в этом служении. Искренно благодарна вам за вашу молитвенную и финансовую поддержку. Глубоко люблю всех вас и скучаю. С любовью, ваша читка.